гулять по Тарусе. Как только мы приехали, тут сразу начинается гроза, по-моему. Это влог? Это влог. Это влог? Да, это влог? Приехали большим составом. Это влог? Это влог. Да. Вот, и мы надеемся, что нас не сильно зальет. Да, Кость? Да. Мы готовы, но все равно не хотелось бы. Не хотелось бы. О, папа, это твой огромный зонт. Мы сейчас на центральной площади, и здесь есть прикольный фонтан. Сейчас я вам покажу. Здесь вот такие вот мозаики. С сюжетами Тарусы. Домики, река, лес. Тут что-то строят в стиле старого города. Прикольно. Здорово, что в центре сохраняют стиль. А вот этот памятник я что-то, честно говоря, не помню. Он здесь давно стоит? Звуки многообещающие, конечно. Это влог. Это влог. Немножко неловко снимать, но так классно. Там бабушки сидят, продают ягодки. Что это такое? Варенье, кабачки. Короче, гуляли мы очень недолго. Уже сразу идем в кафе, потому что сейчас нас накроет дождем. Ребенка у меня похитили. Костя! Кафе называется «Тарусское время». «Тарусское время». Здесь очень много часов. Это майонез, я думала, я вот это чесночный соус. Костик захотел кушать. Костик захотел кушать, и нам любезно предложили беседку. Потому что в здании кафе мест нету. В здании кафе мест нет. Вот. И нам предложили уличную беседку. Здесь очень тоже колоритно. Привет! А мы уже из Тарусы приехали снова в деревню. И сейчас Костик у нас будет... Немножко. Костик у нас будет впервые, что заходить в баню. Попробуем, да, Кость? Как нам понравится или не очень? Парилку вас с собой не беру, потому что вы все равно ничего не увидите. Камера запотевает мгновенно. Вот смотрите. Все, пока. Ой, арбузом пахнет. Фу. Ну и физиономия у меня. Что там происходит? Теперь в бассейн. Нет, можно, конечно, было бы в пруд, но в пруд это совсем экстремально. Мы пока не готовы к такому экспириенсу. Понюхать носиком баньку. Понюхай. Костик. Вот ему нравится. Вот Пусть папа в его баню будет повесили доволен. там. Ну, давайте. О, ой, как тут жарко. Да, Не может. нравится, да, малыш? Такое личико сделал. Ну, ему, по-моему, дубовый листочек нравится. Да. Ты золотой, ты такой золотой малыш. Да. Все, выходим. О, ты молодец. Хорошо. Слушай, С первым банным днем, малыш.
Ну, наш активный день на этом заканчивается, и я не знаю, будет ли еще один эпизод в этом влоге, но на всякий случай подписывайтесь. Кстати, я об этом вообще никогда не говорю. Смотрите, какая у меня медаль висит. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, жду вас в комментариях. И спасибо большое, что досматриваете видео до конца. За то, что вы со мной, для меня это очень важно и приятно. И до встречи в новых видео. Пока! Привет, Костя, ты что, не видел ночь? Ну, хотя Не, да, ночь. вечер, но пока. Ну, что он видел? А вот костер. Костя, смотри, костер. О, костер. Костер. Сейчас приду. Секунду. Ой, да и слышу я. Костер. Ух ты. Ух ты, костер. Костя, огонь. Охрана, встает охрана. Костя, эта песня про нас. Кто сегодня в 3 ночи встал? Да, девушка сегодня полшестого встал. Я сегодня подумала, О, зеваем. От всяческих ему ненужных встреч. Кость, как тебе первый костер? Нравится? Или, может, обратимся к врачу. Ты видел, как оно...